Заправляю наших ведмідів, так називаємо ведмідів наших. Не треба ні відкуда. Головне, що ми виконуємо свою задачу. І все. И по телевизору покажешь? На протяжении последней недели с позиции на 2 на 3 около 8 раз пытались заходить диверсионно-разведывательные группы. Ночью работает снайпер по нашим позициям. Когда был Майдан, мы там говорили «Слава Украине», «Героям слава», ходили на марши. Мне кажется, нам сейчас надо отходить от маршей, нам надо сейчас отходить от вот этих гасел всех. Если вы не на фронте, помогайте тем, кто находится дома. Это получается артиллерия, да? Да. Так же они тут подбегают поближе. У нас есть их вооружение. Психологические атаки есть. Ну, может быть, Чапаева насмотрелись, как они там в лобовую идут. Слишком много ребят наших здесь полегло. Чтобы мы отсюда отошли. Хотят равнять режим фронта. Пусть равняют ее. по нет. Мы прикрываем аэропорт, они прикрывают нас. То есть у нас идет взаимовыручка. 국민ively <laughs> disappointment <laughs>